Скинеус, Великобритания. Команда суперопознавателей выслеживает покушавшихся новичком на Скрипаля. Мартин Бранд. Скинеус, Великобритания. 28 августа 2018 года. Как стало известно из Sky News, в авангарде поиска подозреваемых в деле отравления в Солсбери находятся два детектива из уникальной команды суперопознавателей Скотленд-Ярда. Предполагается, что офицеры, обладающие редким навыком запоминания лиц, играют жизненно важную роль в выявлении двух российских подозреваемых, которых власти Великобритании хотят экстрадировать из России. Детективы были командированы в город, когда началось расследование нападения на бывшего российского двойного агента Сергея Скрипаля и его дочь Юлию с применением нервно-паралитического агента «Новичок». Они часть команды, которая просматривает 5000 часов записей с камер видеонаблюдения, пытаясь сопоставить изображения подозреваемых, снятые в Солсбери, с изображениями пассажиров авиакомпаний на камерах в Хитроу и других аэропортах, да и после отравления в марте. Бывший старший инспектор службы детективов Мик Невилл, который создал команду, сказал: «Два суперопознавателя были немедленно задействованы из-за своих специальных навыков, и они все еще занимаются расследованием дела. Я не сомневаюсь, что они играют ключевую роль. У них врожденный навык, его нельзя купить и научиться ему. У них есть очень необычная способность запоминать лица, будь то фотография, отрывок видеозаписи или кто-то, кого они встречали. Они не концентрируются на очевидном, сидеющих волосах, усах или очках. Они смотрят на глаза, рот, уши, на вещи, которые не меняются. Они могут распознать лицо, увидев мельком какую-то его часть». По словам Невилла, скорее всего, суперопознавателям также показали фотографии известных российских агентов, подозреваемых в работе на территории Великобритании, а также дали отсмотреть записи с камер видеонаблюдения для установления их присутствия в Солсбери. Он сказал: «У спецслужб будут изображения иностранных агентов, которые приходят сюда. Как только их покажут суперопознавателям, они отпечатаются в их памяти». Команда была создана после беспорядков в Лондоне в 2011 году, когда стало ясно, что некоторые офицеры, просматривающие камеры видеонаблюдения, намного лучше, чем их коллеги, обнаруживают одних и тех же подозреваемых в разных местах. Новое подразделение помогло идентифицировать убийцу школьницы Элис Гросс в Западном Лондоне в 2014 году, а годом позже пришло на помощь немецкой полиции, чтобы помочь в охоте на участников новогодних сексуальных нападений в Кельне. Полиция считает, что Скрипаль и его дочь, которые уже оправились от покушения, были отравлены новичком, размазанным по ручке входной двери его дома в Солсбери, прежде чем оба потеряли сознание на следующий день в центре города. Возможно, нервно-паралитическое вещество попало туда, когда он уезжал на 5 часов, чтобы забрать Юлию из аэропорта Хитроу. На его улице, которая находится на окраине города, нет камер видеонаблюдения, которые могли бы дать ясную картину происшествия. Невилл сказал: «Сергей жил открыто под своим настоящим именем, будучи зарегистрированным в базе данных избирателей, и, казалось бы, не беспокоился об опасности быть убитым. Но у него, возможно, была охрана, потому что он беспокоился о том, чтобы не стать жертвой ограбления, как и его соседи, так что, возможно, потенциальные убийцы попали с поличным на камеру». Транспортные средства с видеорегистраторами на приборной панели также могли записать картинку. Возможно, на следующий день злоумышленники последовали за Скрипалями в центр города, чтобы убедиться, что яд, наконец, подействовал. Вокруг скамейки, где были найдены жертвы, находится много камер. Это трудоемкая часть операции, но для работы суперопознавателей материала предостаточно. Материалы на СМИ содержат оценки исключительно зарубежных СМИ и не отражают позицию редакции на СМИ.